Я покупаю рибу в супермаркеті. Половые отношения, то ну, есть ну, сик... сексізм. Встайом, отсыпаемся, готовим жрать. Редакція журналу «Слух» підтримує рухи за рівні права і можливості для усіх статей та фемінітиви. Закликаємо сприймати сказане у відео суто як іронію та стобра стереотипами. Чесне слово Марта. В Киеве и городе по братиме Бровары выступают Олег Винник, икона Украины Сергей Михалок, икона Беларуси А мы с вами сейчас идем на концерт Валерия Харчишина, иконы Житомира Меня зовут Максим Сердюк Онлайн-журнал «Слух» Хорошего улова Главное не получить ни одного леща Помните вы свою вторую любовь? У него Одна. только первая Кто занял второе место в президентских выборах? Второе, это пофиг. Что у вас было на второе в обед? А у меня только одно в обед. Он на диете. <с <с Помните ли вы свою вторую любовь? Да. Нет. <с 4> Можете ли вы описать свой первый секс <с 2> на пианино? Нет. <с 2> Давайте я Они... нажму. Как вам вообще 8 марта? Отлично. Такое, что такое что-то? Что бы ни случилось на планете, пусть даже солнце тухнет. Знает всякий, знает каждый, место женщины на... Кухне. на кухне. Что вы делали 2 января? Я у кумы была, бухала. Как вы начали этот день? Саша, а как мы начали этот день? Мы проснулись. мы проснулись, да. Как вы относитесь к женщинам? Э, положительно. Что у вас в пакете? О, а, очень даже нормальная тема. Книга Эрих Мария Ремарк «Триумфальная арка». Очень классная книга. Где место женщины? Место женщины на кухне. Кто займет второе место в выборах президентских? Я думаю, второе место в президентских выборах займет Зеленский или Юлия Тимошенко. Потому что я Зеленский Зеленским с одного города. Так, я готовый. Как вам вообще Валера Харчишев? Десять по десятибальной шкале. Рыбак рыбака видит издалека. Я покупаю рыбу в супермаркете. -хо -хо. Можем пошутить? Давайте пошутим вместе. Что вы делали 2 января? Я не помню. Я много бухал. Какая икона Валерий Харчиш? Чудотворец, конечно. Как вы относитесь к сексизму? Я слышала, что сексизм есть, но никогда его не видела. Я хочу с вами очень быстро придумать феминитивы для обычных жизненных слов. Давай. Лате. Латекчиня. Латеса. Компьютер. Компьютереса. Компьютериня. Робот. Роботкиня. Роботеса. Инстаграм. Инстаграм Инстаграмчиня. Инстапринцесса. Дровосек. Дровосечка? Поскольку может стать президентом женщина, президент. Президент. Президентка. Где место женщины? Как где? В, в кабинете директора, на своем кресле. А место мужчины? Вот в том месте, где садятся на лицо. Садятся на лицо. ми для друга Рики, что это такое? Я думаю, это ты намекаешь на их типа, ориентацию, что они типа эти самые, но... Ой, у тебя сегодня будет сексизм? Да уже был два раза. Сексопильненько, не так ли? Да, но самое главное, мы собрались с тем, для чего здесь. Для чего? Что 15 апреля. А что 15 апреля? Во дворце офицеров. Мир глазами воробушка от театра воробушек. Приятного вечера! Вы знаете вообще песню другой реки? Конечно, знаю. Конечно. А ну, сам, хоть, хоть три сам? песни. Мы в туалете спрашиваете, мы не можем, у нас это э, больно. А, как вы относитесь к сексизму? Скажите. К чему? К сексизму. Я за секс. А у вас будет сегодня сексизм после концерта? Сексизм в плане чего? Что значит сексизм? Ну, короче. Аббревиатура. Ну, ну что, вы знаете, что такое сексизм? Ну, просто разные, все понимают это. Как сказать, как я понимаю, это э, отношение между мужское и женское, то есть, ну, между... Половые отношения, то есть, ну и все, ну, все это сексизм. Давайте придумаем с вами феминитив для популярных слов. Ну. Например, да. э, дровосек. Дровостечка. Сечка, драво, драво, дрова, дрова, э, дрова. Президент. Президентка. Извините, мы выпили алкоголь, потом мы можем сейчас что-то сказать. Девушка, я этот портрет буду дарить Харчишину. Валерия? Не вопрос. Они потом, знаешь, это телевидение, они потом все перефразируют, говорят, что мы поклоняемся Харчишину. Мы любим Харчишина. Потылуй Бога. Знаете ли вы, что настоящий влюбленный рыбак лупится по блеснам? Да. Откуда? Оттуда. А как вы относитесь к сексизму? Хорошо. Какую песню ждете? Любую. Подаруй светло не ждете? Да. А тебе может быть? Так уж, конечно. Тебе это может быть. Вы тут и вижу место себя обосновали. Это да. Ребзон, и... сюда нельзя заходить. Во все года, во все века, четвертый тост. За милых дам. Какую прикормку используется, чтобы рыба ловить? Uh, я думаю, что опарыш и чисто мотыль Как ваше дела? Классно, хорошо, супер На концерт Супер! Горько! Супер! Горщишец! Супер! Какие слова вы еще знаете? Супер! Все года во все века, а? четвертый тост. Да Забудика! Это на кого? На вас. Крупногабаритная рыба. Мы не влезем. Почему такой романтический вечер? А вы здесь? 8 марта мы пьем, едим. 9 марта мы встаем, отсыпаемся, готовим жрать. Где место мужика? Место мужика. Там где место мужика. Но баба глава семьи. А как же муж? Это дружеский поцелуй. Молодые люди, извините, извините. Как вечерочек? Плохо. Что это? Ну, смотрите, я один, их двое. Плохо. Я не знаю, как что случится у вас сегодня вечером. Но на всякий случай, пока девочки не видят. Сейчас, секунд. Это контекст, я тебе дюрек смогу дать. Как концерт. Драйвово! Классно! Улетный концерт! Витаем вас 8 березня! Вы кто? Я рыбаковый. Я магистр кнут Д. А вы кто? Я ее сын. Боже упаси. Улыбайся. Быстрее. Он чует нас, а мы чуем его. У него чуйка. Вся весна.

Жизнь нужно прожить так, чтобы через 20 лет пройти путь от Житомирской филармонии до Дворца спорта. Главное, не назад. Как чувствует себя человек, который прошел? Ну, я счастливый, тут поруч все мои друзья. Я рад, просто, что нарешті мы собрались все разом и просто поспевали, как в старые добрые часы. Но это, ну, это, я не знаю, Пояснити це, але мені дуже важко було вийти на сцену, я коли побачив, скільки людей в залі, я дуже довго не міг хотямитися, тому що мені ж до останнього не казали, скільки людей. Ми тримали просто в, в темній кімнаті і не випускали. І сказали? все-таки? Я сам побачив. Я зрозумів, що ми це зробили, і дякуючи, дякуючи просто людям з нашої планети, людям, ті, які нас люблять, які нас слухають 20 років, а можливо 20 днів. І нам Все удалось. Много плюсов раздали вообще? А, у нас, у нас была а, мета не раздавать квитки, а проверить, сколько людей другая река собирает. Поэтому мы запросили лишь своих близких, родных. Их не Я думаю, это це, це какой-то там, А? Відсоток? Два, три, пять, угу. я не знаю. Сегодня весь день. А кто меня тут был? Мы собирали поцелуи. А, і... для вас. Сегодня весь день. Это первый подарок. Конечно, символ Украины и Житомира. Самогон? через 20-летия. Нет, это река из Днепра. Ты имеешь в виду вода из Днепра? Да. Ваше здоровье, но долголетие. Да. Это я не собирался этого делать. Если же... за месяц дворец спорта? В Намайских а? Олимпийский? Может. Ну, если месяц дворец спорта. А, уэмбли, может... у Эмбли, бери выше, у Эмбли собираемся. Рыбки. Это было шоу по плюсам. Онлайн-журнал слух. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Увидимся на июне 2019. Там будет много чего интересного.